Друзья, если при вращении вала двигателя раздаются посторонние звуки, на скорости они будут слышны более явно, то надо забивать не стоит. Почему? Потому что в данном случае вот у нас поработал буквально минут 10 без нагрузки. Щит разогрелся уже до 38-39 градусов. Ни к чему хорошему это не приведет при нормальной эксплуатации.